Привет, это Олег, а это моя жена Таня и наш сын Эван. Ах да, он у нас аргентинец. Как мы здесь оказались, почему Аргентина, об этом и многом другом мы расскажем в нашем блоге. Садись поудобнее и не суди строго. Мы начинаем. Даже прошерстили местные сайты по типу ЦИАНа, чтобы здесь пожить, возможно, летом некоторое время. Итак, спустя 2 месяца после нашей первой поездки на океан, мы все же переехали на лето сюда, в Вижихисель. И в этом выпуске мы покажем вам жизнь у океана уже глазами не туриста. В этом выпуске мы расскажем, насколько комфортно жить в небольшом туристическом городке Вижихисель. В частности, вы узнаете, как здесь заказать такси. Это не так просто, как кажется на первый взгляд. Как развлечься и где покушать, чем покорит вас этот город. И в конце мы расскажем, как тут обстоят дела с медициной. Это будет актуально для семей с детками. Напрямую из Буэнос-Айреса до Вижихисель добраться можно либо на автобусе, стоимость билетов начинается от $20, либо можно арендовать автомобиль в Рент-Кар Аргентина. Квест начинается уже на автовокзале, так как привычный Uber здесь есть, но автомобиль, скорее всего, вообще не будет найден, либо ждать его нужно крайне долго. Короче, ты просто ходишь из вокзала и встаешь в очередь за такси. И вот я через одного стою. Туда подъезжает такси, забирают тебя и уезжают. Одни уехали, вот и вторые уезжают. Я 4-й. Вот. Несмотря на то, что город небольшой, здесь можно хорошо провести время. Поиграть в волейбол, гольф, падел, посерфить, погонять по песчаным дюнам. А еще с 24 по 26 февраля здесь пройдет Кубок мира по гонкам на мотоциклах по песку. Ссылка на билеты будет в описании. Также здесь можно окунуться в детство, посетив Хугиляндию. Сегодня мы решили прийти в Хугиляндию, это парк развлечений местный. Очень необычное время работы, начинает работать с 6 вечера. Вход в сам парк бесплатный. Давайте посмотрим, что интересного там есть. Этот замок перенесет вас в средневековые времена, правда только с декабря по март. Здесь вас ждут различные аттракционы и игры по очень доступным ценам. Сейчас мы покажем вам часть из них. Посадили детей, и они будут передвигаться сейчас. Не знаю, не могут драться, но передвигаться точно. Следующее место – залы с игровыми автоматами. Здесь какая-то особенная любовь к ним, они находятся на каждом углу. В один из них мы решили зайти. Купили мы 10 токенов. Это обошлось нам в 3000 песо. Так они выглядят. Прикольно. Прикольно. Мотик такой двигается. Как будто ты реально гоняешь. Да. Помнились года, когда мы играли в Дэнди, в Сегу. Уток стреляли из пистолета. Плюс-минус такие ощущения. Олег, куда мы направляемся? Мы идем в барчик, который называется Хоббит. Что такое? И это очень похоже на домики из «Властелина колец». Сейчас покажем.
Всем любителям «Властелина колец» рекомендую это заведение. Антураж в стиле трилогии, даже есть нож Арагорна. Тут большой выбор крафтового пива, бельгийский гуляш, немецкие сосиски. Олег, сколько ты ставишь этому заведению? Слушай, пока 8 из 10. В Вижехисель есть вкуснейшее мороженое из йогурта. Нашли место для сладкоежек, которые боятся поправиться. Идеально. Вы можете выбрать в качестве основы несколько вариантов йогурта, например, классический, клубничный, персиковый и множество разных наполнителей. Я вам однозначно рекомендую это место. Покушав мороженое, можно отправиться в невероятно зеленый и красивый лес, где можно устроить пикник. Можно в крестик поиграть. Я первый, крестик. Нолик. Нолик. Окей. Так, крестик. Нолик. Нолик. Крестик, Таня проиграла. Тут супер топ. Мега топ. Мега топ. Приезжайте к нам в Вижехисель. А вообще это душевный город, хоть и туристический. На пляже можно увидеть девушек, играющих в футбол. Гуляя по ночному городу, услышать звук саксофона. Проводить тихие вечера под пение птиц и стейки на Париж. Ну и не обойтись без свойственных Аргентине протестов. Купить через окно мороженку. Сейчас сидим и слышим звуки. Мужчина идет по улице и предлагает мороженое. Ну или пиво на пляже. Дело, и всякие латасы там. Пляжи мы застали разными, готовящимися к сезону, в разгаре сезона, и каждый по-своему были хороши. Помимо пляжа здесь можно неплохо провести время в спа-отеле. Так, мы сняли на 2 часа бассейн. Получается, один бассейн у нас на улице. Тут можно загорать. Вон там можно в теньке поспать. Здесь у нас второй бассейн с подогревом. Тут, собственно, мы с Эваном поплавали как раз на минут 30. Собственно, 2 часа это бассейн. И еще 30 минут дается на спа. Это у нас получается гидромассаж плюс сауна. Итак, мы немножко решили пройтись. Снимать. Что это у нас тут? У нас видно. Короче, массажное кресло. Гидромассаж. Так это все выглядит. Иван, поделись своими эмоциями, а? Рекомендуешь это место? Но сейчас поговорим про медицину. Здесь есть государственный госпиталь с гвардией. Это место, где оказывают экстренную помощь. Для того, чтобы попасть на прием в госпиталь, вам нужна справка о месте жительства. В гвардии уже достаточно любого документа. Итак, мы продолжаем изучать Вижехисель на момент комфорта, удобства. И сегодня решили выбраться, как решили. Сегодня необходимо нам поставить прививку Эвану, и мы идем к санатории. Подходим к вакунаторию. Важно не перепутать. Но вот сюда. Можно при себе иметь ДНИ и карту прививок. Запись в частные клиники осуществляется через WhatsApp. Врачи тут чудесные. Баскетбольная сетка.
Стульчики, чтобы можно было посидеть. Такая вот лужайка. Ну и Париж, а куда же без нее? Вывод таков. Этот город хорош не только для туризма, но и для жизни. Надеемся, он покорил не только наши сердца.